Шумшбзита. Добрый вечер, дорогие слушатели. Я рада вас приветствовать на 13-м онлайн-занятии по абазинскому языку. Этот курс рассчитан на изучение абазинского языка с нуля. Программа курса разработана организацией Алашара, автор методического пособия Беляль Хасароков. Вести занятия буду я, Фатима Ионова, автор группы Абаза Бызжа. Этот и все последующие уроки будут доступны на официальном сайте alashara.org в разделе «Языки Абаза» в подразделе «Видео», а также в группах Абаза Бызжа и Алашара во всех социальных сетях. Не забывайте подписываться на YouTube-канал Алашара и YouTube-канал Абаза Бызжа, ставьте лайки, комментируйте видео. Итак, давайте приступим к сегодняшнему занятию. У нас с вами сегодня по плану две скороговорки. Мы с вами потренируем произношение некоторых звуков. Дальше пройдем несколько диалогов, закрепим пройденный материал. И под конец вспомним, как правила чтения некоторых букв. В общем, у нас с вами на сегодня такой план. Итак, давайте приступим. Скороговорки. На абазинском языке аласфяраква. Значит, это слово нам с вами уже знакомо. Из урока в урок оно нам встречается. Давайте теперь повторим звуки, которые мы здесь видим. В первую очередь мы видим звук «х». Мы видим группу букв, да, «х», палочка «в» – это звук «х». Пишется как «х», палочка «в», да, а произносится, чтобы нам легче было запомнить, вот мы встретили, предположим, в тексте вот эти три символа, да, «х», палочка «в», чтобы нам дважды не думать, как произносится, мы используем слово-подсказку «хра», «х», «хра». Все, мы с произношением сразу решим вопрос, да, таким образом. Дальше мы видим звук «к». Звук «к» пишется как «к», «в», да? Это мы с вами тоже уже не первый раз встречаем этот звук. Наверняка многие из вас уже запомнили. Звук «к» мы запоминаем с помощью слова «крыша». «К». Давайте теперь запишем в комментариях все эти три слова для того, чтобы лишний раз потренироваться. Итак, аласфяраква, скороговорки, хра, трава, к, крыша. Да? Давайте запишем все эти три слова, будем стараться писать и по максимуму извлекать пользу из наших занятий. Итак, пока вы переписываете то, что на этом слайде, я перейду к следующему. А на этом слайде у нас подготовлена скороговорка на звук «г». Давайте посмотрим на нее, на выделенную букву «г». Обратим внимание, что пишется она как «г» мягкий знак. Ну, это, в принципе, легко, да, догадаться. Это так же, как и в русском в данном случае. Багь, багь, багь. Дабар, абрагь. Багь, багь, багь. Дабар, абрагь. Теперь смотрите, какая у нас с вами задача. Давайте сначала повторим несколько раз. Вот повторяйте за мной. Багь, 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 дабар, абрагь. Багь, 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 дабар, абрагь. Вот. И теперь давайте перепишем эту скороговорку. Давайте перепишем и будем стараться на сегодняшнем занятии, чтобы мы с вами плодотворно провели время и не ленились. Багь. Что такое багь? Кто не знает, это паук. А брагь – это имя. Багь, багь, багь. Дабар, абрагь. Угу. Багь, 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 дабар, абрагь. Вот. Легко. Видите, как следующая скороговорка на звук «дз». Видите, как много раз встречается звук «дз» вот в этом небольшом стишке. Итак, сразу давайте, прежде чем я начну вам читать,
обратим внимание, что звук «дз» пишется как группа, как две буквы «д» и «з», да? Буква «д», буква «з» вместе. Значит, произносится как «дз». Теперь давайте тренировать произношение. Я сейчас читаю, вы один раз послушайте, а дальше уже будем с вами повторять вместе. Дзадзуна, дзуна ламадза, мадза-мадза, дзбадзазу елзыналарзат. Послушали. Теперь давайте я чуть-чуть помедленнее прочитаю, и вы будете за мной повторять. Смотрите. Дзадзуна, дзуна – это имена. Дзбадзазу – тоже имена. Ламадза – секрет. Мадза-мадза – тихонечко по секрету имеется в виду. Елзыналарзат – передала, как бы донесла, передала, вот такой смысл. Давайте теперь приступим к чтению. Дзадзуна, дзуна, ламадза, мадза-мадза, дзба, дзадзу, елзыналарзат. Еще раз давайте. Дзадзуна, дзуна, ламадза, мадза-мадза, дзба, дзадзу, елзыналарзат. Молодцы. Кто не повторяет, давайте будете писать. Дзадзуна, дзуна ламадза, мадза-мадза, дзба, дзадзу, елзыналарзат. Вот, молодцы. Будем считать, что мы с вами потренировали произношение. Теперь давайте постараемся переписать эту скороговорку. Пока вы переписываете, пишите в комментариях, чтобы я видела, что вы присутствуете на занятии, что вам интересно. Те, кто пишет в тетрадках, конечно, на вас не распространяется. Знаю, что у нас есть и такие слушатели. Молодцы. Теперь, смотрите, видите, нам очень много раз встречается в этой скороговорке звук «дз». Звук «дз», который, еще раз напомню, пишется как «д-з», мы запоминаем его произношение с помощью слова «вода». «Дз», да? «Вода», «дз». Все, кто пишет в тетрадке, молодцы. Итак, «дз». Еще, смотрите, если внимательно мы посмотрим на эту скороговорку, мы с вами увидим, что встречается не только звук «дз», а еще и звук «т». Да? Мы с вами видим, что звук «т» пишется как «т-палочка». «Т-палочка». Да? У нас есть слово-подсказка для того, чтобы легче нам с вами было запомнить этот звук, произношение этого звука. Это слово «сова». «Т». «Т». Молодцы. Молодцы. Очень хорошо поработали. Теперь у нас с вами на очереди диалоги. Итак, это нам с вами тоже знакомое слово уже. Давайте вспомним. Диалоги на абазинском языке айчажараква. Айчажараква. Итак, давайте сразу приступим к разбору интересных звуков в этом слове. Звук «ч» красным выделен, да, состоит из букв «ч», «в». Читается как «ч». У нас есть слово-подсказка для этого звука. Это слово «чарта». Кровать. «Ч», «чарта». «Ч», «чарта». Очень легко. Теперь следующий звук, звук «ж», состоит из двух букв «ж», «в». Слово-подсказка – это корова, «ж». И, наконец, третий звук – это звук «к», состоит из двух букв «к», «в». Читается как «к», как в слове «крыша». «К», «крыша». Видите, как легко запомнить? Итак, давайте запишем в тетрадках или еще лучше в комментариях, чтобы я видела, что вы участвуете в занятии.
Айча жараква, то есть диалоги. Чарта, если мы скажем на русском, это будет кровать. Ж корова, к крыша. Да, теперь, когда мы с вами захотим написать слово, где есть звук ч, а мы засомневаемся, как же пишется этот звук, то сразу вспомним, что ч чарта, и вспомним вот эту картинку, и вспомним, что здесь-то написаны две буквы ч, в, и сразу станет понятно. То есть это, такой прием, он на самом деле очень эффективный, очень помогает. И давайте приступим. Прежде чем, значит, приступить к самим диалогам сегодняшним, да, давайте сначала освоим несколько слов. Проверим, может быть, кто-то не знает. Итак, аба – отец. Это давайте будем записывать эти слова. Ан – мать, па – сын, пха – дочь, аща – брат. Аба – отец, ан – мать, па – сын, пха – дочь, аща – брат. Итак, обратите сразу внимание на звук х. Да, звук х пишется как х палочка. Чтобы мимо не проходили, мы с вами сразу обратим на внимание. Аба – отец, ан – мать, па – сын, пха – дочь, аща – брат. Молодцы. Следующая группа слов. Ахща – сестра, дабар – вот. Это имеется в виду, когда мы говорим о человеке. Дабар – вот. Тача – семья. Шта – да. Мамо – нет. Ахща – сестра. Обратите внимание, как здесь читается буква Х. Она читается, используется здесь ее звонкий вариант. Х. Ахща. Дабар – вот. Тача – семья. Тача – семья. В слове тача, смотрите, целых два интересных звука. Звук г, палочка, да, мы его пишем. Звук ч, мы пишем его как две буквы. Ч, в. Шта, да, мамо, нет. Молодцы. Теперь пример такой приведем, как с использованием, приведем пример с использованием только что выученных слов. Дабар атача раба. Дабар атача раба. Вот отец семейства. Давайте запишем это предложение. Дабар атача раба. Дабар атача раба. Давайте запишем. Запишем это в комментариях и будем двигаться потихоньку дальше. Извините. Смотрите, мы тут еще в слове тача, значит, какой звук мы не остановились на нем? Звук г. Мы запоминаем его с помощью слова апн, весна. Г, апн. Звук г пишется как г, палочка. Еще в слове тача интересный звук, это звук ч. Пишется как ч, в. Да? Слово подсказка у нас чарта, кровать. Итак, звук г мы запоминаем с помощью слова апн, весна. Звук ч мы запоминаем с помощью слова чарта, кровать. Вот теперь двигаемся дальше. Итак, небольшой диалог такой здесь нас ожидает. Давайте его прочитаем. Читается он очень легко. И попробуем разобрать. Итак, дабар Рамазан. То есть вот Рамазан. Дабар Рамазан и капшила Марьят. Дабар Рамазан и капшила Марьят.
Так, грамматику мы чуть подробнее будем разбирать на следующем занятии. И разберем, почему мы говорим, как, например, на прошлом слайде, дабар атаджа раба, откуда берется р приставка. Да, это мы будем разбирать на следующем занятии. А на этом занятии у нас с вами диалоги. Вот, поэтому давайте продолжим чтение диалогов. Дабар Рамазан. Дабар Рамазан Якапшила Марьят. Якапшила, то есть его супруга. Смотрите, звук х в слове капшила пишется как х твердый знак, и мы запоминаем этот звук с помощью слова хлпа, шапка. Ну, здесь шляпа, но не важно. Хлпа, шапка. Дабар Рамазан Ипха Мадина. Дабар Рамазан Ипа Рустам. Дабар Рамазан Ипха Мадина. Дабар Рамазан Ипа Рустам. Значит, смотрите, вот дочь Рамазана Мадина, вот сын Рамазана Рустам. Во всем этом диалоге нам встречается всего один интересный такой звук, звук х. Звук х мы запоминаем с помощью слова груша. Ха, груша, ха. Пишется звук х как х, палочка. Итак, теперь продолжаем занятие. Теперь следующий диалог. Ари заджия. Ари заджия. Рамазан ягу. Рамазан ягу. Ауи тача емма шта. Кто это? Это Рамазан. У него есть семья? Да. Теперь, значит, какая ваша задача? Помимо того, что надо это все переписать, давайте с вами обратим внимание на все выделенные звуки и постараемся в комментариях написать столько слов, сколько вы сможете придумать на все эти звуки. Давайте приступайте. Кто больше слов придумает, тот у нас будет молодец. Смотрите, первый звук, звук ч, зачия. Зачия, да? Звук ч пишется как ч, палочка, в. Ч, палочка, в. Потом в слове я мы видим сразу два интересных звука. Звук ко, к, палочка, в пишется ко. И звук п. Звук п пишется как п, палочка, да? Дальше в слове тхача. В слове тхача тоже два интересных звука. Звук «г» пишется как «г» палочка. И звук «ч» пишется как «ч» в. Подумайте, какие слова вы можете придумать на звук, например. Ч, за, чия, я, ой, на звук п, на звук к, г, ч. Например, за, чия, звук ч, да? Звук ч. Можно сказать, что, например, подходит слово ч-ча. Да? Звук ко подходит слово ко-комж. Угу. Чорка. Угу. Да, правильно. Потом у нас еще идет звук п. Звук п. Что мы можем придумать на звук п? Например, мне в голову приходит слово клюква. Самая первая ассоциация у меня слово клюква. Дальше у нас есть звук г. Да? Звук г для меня это ассоциация со словом гапн. Гапн. Весна. Да. Уапа. Очень хорошее слово на звук п. Извините. Дальше звук ч в слове тача, да? Ага, ага. Смотрите, еще хорошее
слово гари на звук г. Очень хорошо. На звук ч, что мы сегодня проходили такое слово, ч чарта, да, ч чмла, ча, очень хорошо. Угу. Ч чарта, ч ча, ч чмла. Так, молодцы. Очень хорошо. Давайте теперь перейдем к следующему слайду. Продолжение этого диалога. Гари емма шта паки паки ема. Паки паки ема. Дабабзазава черкесск табзазик. Гари емма шта паки паки ема. Дабабзазава черкесск табзазик. Перевод. У него есть дети? Да, сын и дочь. Где он живет? Он живет в Черкесске. Теперь давайте сделаем то же самое упражнение, которое мы делали для предыдущего диалога. Попробуем придумать столько слов, сколько сможем для следующих звуков. Звук г, да? Мы уже в прошлом тренировались, но тем не менее, вдруг вспомните какое-то новое слово. Г, ари, да, пишется как г-палочка. На звук г давайте попробуем придумать. На звук к пишется как к-палочка. На звук х пишется как х-палочка. На звук п пишется как п-палочка. И на звук т пишется как т-палочка. Угу. Гамта, гапна. Версии пошли. Очень хорошо. Угу. Гари, гамта, гапна. Очень хорошие слова на звук г. Очень легко. Это очень помогает, когда вы, например, читаете какой-то текст, видите, и в тексте, естественно, очень много букв. И бывает, что легко запутаться или спутать одну букву с другой. Но когда у вас наступает какой-то момент сомнения, вы сразу вспоминаете какое-нибудь слово-подсказку, и многое вам становится яснее. Очень хорошее слово на звук х. Ха. Есть целую фразу предложили. Сапсат уахча. Очень хорошо. Мы здесь в этой фразе разбираем сразу 3 звука, да? Сапсат, звук ха и т. Уахча. Угу. Хара. Слово на звук х. Х. Хара. Видите, тоже очень хороший звук, очень хороший. Х. Хара. Угу. Молодцы. На звук... Так, все. На звук т можно опять же сказать. Звук т. Т. Сова, да? Очень хорошо. Молодцы. Потрудились очень славно. Давайте теперь приступим к следующему разделу сегодняшнего занятия. У нас на сегодня запланированы правила чтения некоторых слов. Смотрите, на первом слайде мы с вами планируем разобрать 2 звука к и к. То есть мы можем как бы провести такую ассоциацию и разобрать их. Итак, звук к читается так же, как и в русском языке, и читается как в словах кб, клб, кырбыч. К, клб, кырбыч. Это легко, правда? Значит, сразу зачитаю перевод. Кб – куст, клб – напильник, кырбыч – кирпич. Легко. Есть у нас еще звук к. Звук к пишется как к-палочка. Звук к. Значит,
встречается в каких словах? Например, к-кас, к-камбеста, к-картоф. К-кас, к-камбеста, к-картоф. Кас – это платок, камбеста – это капуста, картоф – это картофель, естественно. Итак, давайте потренируем произношение этих слов. Первый столбик тоже прочитали. Кб, клб, кырбыч. Кас, камбеста, картоф. Кб, клб, кырбыч. Кас, камбеста, картоф. Кас, камбеста, картоф. Кас – платок, камбеста – капуста, картоф – картофель. Следующая пара звуков, которые мы сегодня хотим разобрать с вами, это звук Ч и звук Ч. Ч, Ч. Начнем со звука Ч. Чара есть, чарх – колесо, челя – шелк. Чара, чарх, челя. Для звука Ч у нас есть следующие слова. Чат, матч, чеда. Чат, матч, чеда. Итак, чат – блюдце, матч – малый или мало, чеда – излишек. Итак, давайте еще раз, теперь давайте потренируем произношение этих слов. Чара, легкое, да, слово в произношении. Чарх, тоже ничего сложного, единственное, буква Х читается в своем звонком варианте, да. Чарх, челя, челя. Звук Ч. Звук Ч читается как в словах чат, блюдце, чат, чат. Как в словах матч, малый, матч. Чеда, чеда, излишек. Да, можно также, звук Ч встречается еще в слове чапщара. Звук Ч встречается в словах чран, чуан, да. Очень много слов. Давайте теперь еще раз я прочитаю, а вы повторяйте за мной. Постарайтесь, насколько это в ваших силах, отрабатывать произношение. Итак, чара, чарх, челя, чара, чарх, челя, чат, матч, чеда, чат, матч, чеда. Молодцы. Следующая пара слов у нас это звук Дж, Дж и звук Дз, Дз. Итак, смотрите, звук Дж пишется как Дж, а читается как в словах Джеш, Джер, Джеш, Джер. А звук Дз, буква Дз, пишется как дз, а читается как в словах дз, дзн, дз, дзн. Теперь давайте познакомимся с переводом. Джеш – чеснок, джер – сталь. В переносном смысле используется как описание мужского пола, как имеется в виду как крепкий, такой стальной человек. Дз – вода, дзн – осень. Звук дж пишется как дж, читается как в словах джеш – чеснок, джер – сталь. Звук дз пишется как дз, читается как в словах дз – вода, дзн – осень. Джеш, джер, дз, дзн.
Угу. Молодцы. Теперь мы с вами незаметно подобрались к последней паре слов, которые мы хотим сегодня повторить и освоить. Итак, это звук «ц» и звук «ш». Звук «ц» пишется как «ц-палочка», произносится как в словах «цас», «цабрг». Звук «ч» пишется как «тш», произносится как в словах «ш», «чнла», «ч», «чнла». Давайте теперь посмотрим, какие же переводы в этих словах. Для звука «ц» мы подготовили два слова. «Цас» – обычай или традиция, «цабрг» – правда. Для звука «ч» тоже два слова подготовили. Звук «ч» читается как в словах «ч» – лошадь, «чнла» – днем. «Ц» еще не проходили, вот мы и знакомимся. Да. «Ц» читается как «цас», «цабрг», «ц», «цас», «ц», «цабрг». «Ц» читается как «ц», то есть «ц» пишется как «ц» палочка, читается как «ц». «Цас» – это обычай, традиция, «цабрг» – правда. Звук «ч» пишется как «тш», читается как «ч» лошадь, «чнла» днем. Давайте теперь потренируем произношение. «Цас», «цабрг», «ч», «чнла», «цас», «цабрг», «ч», «чнла». И еще раз. «Цас», «цабрг», «ч», «чнла». Угу. Молодцы. Вот и подошло к завершению наше сегодняшнее занятие. Мы с вами сегодня очень хорошо потрудились, выучили две пословицы, потренировали произношение некоторых звуков, отработали звук «дз» в частности, да, на сегодняшнем занятии. Прошли несколько диалогов, разобрали их и в конце закрепили правила чтения некоторых букв. Некоторые из них были для нас новые, некоторые мы повторили, но в любом случае очень плодотворно сегодня позанимались. Итак, под конец я вам хочу напомнить, что этот и все последующие уроки будут доступны на официальном сайте alashara.org в разделе «Языки Абаза» в подразделе «Видео», а также в группах Абаза Бызша и Алашара во всех социальных сетях и, конечно, на YouTube. Подписывайтесь на группу Абаза Бызша и Алашара, ставьте лайки, комментируйте видео. На этом я с вами прощаюсь. Аллах душ заразхад.